أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Мекку. О событиях, связанных с вхождением в Мекку во время победы над Меккой, уже говорилось в предыдущей проповеди. Вот дополнительные подробности. Ибн Исхак пишет, что когда Абу Суфьян стал свидетелем того, как мимо него проходили многочисленные войска Всевышнего Аллаха, он вернулся в Мекку. К тому времени мусульмане уже прибыли в местность Зитува, которая расположена примерно в 10 милях от заповедной мечети Маджидуль-Харам. Там сподвижники остановились и стали ожидать прибытия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в конце концов все собрались в этом месте. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл туда со своим войском, одетым в зеленые одежды. По словам Ибн Саада, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ехал на своей верблюдице по прозвищу Касва между Хазратом Абу Бакром и Усайдом бин Хузайром, да будет доволен ими Аллах. Абдулла бин Мугафиль повествует: «Я видел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в день победы над Меккой. Он ехал на верблюдице и читал суру Аль-Фатх «Победа». В Сахих Бухари передается от Хазрата Анаса, да будет доволен им Аллах, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, въезжал в Мекку, люди стекались, чтобы увидеть его. Из-за крайнего смирения его голова была склонена настолько низко, что касалось седла или лука седла верблюдицы. Он был одет в черный тюрбан, и знамя его было черным. Согласно некоторым повествованиям, малый флаг был белого цвета. Он остановился в районе Зитува. Среди людей, на фоне этой великой победы и огромного количества мусульман, борода посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по причине его смирения почти касалась седла. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Аллах, истинная жизнь – это жизнь будущей жизни». Другой пример справедливости, скромности и смирения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заключался в том, что он посадил за собой на верблюдицу Хазрата Усаму бин Зейда, сына своего освобожденного раба Хазрата Зейда бин Хариса, несмотря на то, что в его окружении были знатные молодые курайшиты и сыновья из рода Бану Хашим. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Мекку 20 числа месяца Рамадан. В это время солнце уже поднялось. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Такое возвышение, которое даруется особым рабам Всевышнего Аллаха, сопровождается смирением, тогда как возвышение сатаны сопровождалось высокомерием. Посмотрите, когда наш святой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одержал победу над Меккой, он склонил свою голову и совершал земной поклон так же,
как в те дни страданий и трудностей, когда он подвергся вражде и страданиям в той же Мекке. Когда он увидел, в каком состоянии он покидал это место и в каком вернулся, его сердце наполнилось благодарностью Всевышнему Аллаху, и он совершил поклон. Где остановился посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха? О том, где посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился в день победы над Меккой, написано следующее. Когда он приблизился к Мекке, и его спросили, где он остановится, он сказал: «Оставил ли Акель нам хоть один дом в Мекке?» Акель был сыном Абу Талиба. Он принял ислам незадолго до заключения Худайбийского договора и, как говорят до этого, продал все имущество. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Мы остановимся в Хайфе Бану Кинана, где курайшиты поклялись в неверии, и повелел всем сподвижникам собраться там». Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует: «Я был среди тех, кто входил с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Мекку в день победы над ней. Когда он увидел дома Мекки, он остановился, вознес хвалу и благодарность Всевышнему Аллаху, посмотрел на место своего шатра и сказал: «О Джабир, это место нашего пребывания. Именно здесь курайшиты в состоянии неверия поклялись против нас». Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, продолжил: «Я вспомнил, как однажды услышал в Медине от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что когда мы одержим победу над Меккой, наше пребывание будет в Хайфе Бану Кинана, там, где в состоянии неверия они поклялись, что не будут торговать с Бану Хашим, не будут вступать с ними в брак, не будут давать им убежище и заставят их быть осажденными в долине Абу Талиба». По мнению улемов, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил остановиться здесь в знак благодарности Всевышнему Аллаху. Согласно некоторым повествованиям, ему было предложено остановиться в другом доме, а не в своем, но он отказался и сказал: «Я не войду ни в один другой дом». Хазрат Абу Рафи установил шатер посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в местности Хаджун. С ним были его жены Хазрат Сальма и Хазрат Маймуна, да будет доволен ими Аллах. На каждую молитву он ходил из Хаджуна в заповедную мечеть. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, передает из исторических книг, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Мекку, люди спросили его: «О посланник Аллаха, остановитесь ли вы в своем доме?» Он ответил: «Оставил ли Акель, мой двоюродный брат, для нас хоть один дом?» Имея в виду то, что после его хиджры родственники продали все его имущество, и в Мекке у него не осталось никакого пристанища. Затем он сказал: «Мы остановимся в Хайфе Бану Кинана». Это было поле в Мекке, где курайшиты и племя Кинана поклялись, что пока племена Бану Хашим и Бану Абдуль-Мутталиб не выдадут Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не отвернутся от него, они не будут вступать с ними в браки и не будут вести с ними торговлю. После этой клятвы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, его дядя Абу Талиб и вся его община укрылись в долине Абу Талиба, где 3 года терпели тяжелые лишения, пока Всевышний Аллах не даровал им избавления. Как тонко был сделан этот выбор! На самом деле, где мекканцы поклялись не мириться с племенем посланника Аллаха, пока его не выдадут, Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился и словно сказал мекканцам: «Вот я пришел туда, куда вы хотели, но скажите, есть ли у вас теперь сила сделать меня мишенью ваших притеснений?»
На том месте, где они хотели видеть его униженным и побежденным, желая, чтобы его племя выдало его, он явился в таком величии, что не только его племя, но и весь Аравийский полуостров был с ним, и его племя не предало его, а напротив, выдало ему мекканцев. По воле Всевышнего Аллаха, этот день также был понедельником, тем же днем, когда Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покинул пещеру Саур только в сопровождении Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, направляясь в Медину. В тот день он с тоской посмотрел на Мекку с горы Саур и сказал: «О Мекка, ты дороже мне всех поселений мира, но твои жители не дают мне жить здесь». Совершение 8 ракатов молитвы чашт. Хани, дочь Абу Талиба, рассказывала, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, расположился в верхней части Мекки, двое ее родственников по браку из рода Бану Махзум прибежали к ней, спасаясь. Ее брат Али пришел к ней и сказал: «Клянусь Аллахом, я убью их обоих». Она заперла дверь своего дома, чтобы защитить их, и отправилась к посланнику Аллаха в верхнюю часть Мекки. Она застала его совершающим омовение из сосуда, в котором были следы замешанного теста, а его дочь Фатима прикрывала его тканью. После омовения он сменил одежду, затем совершил 8 ракатов утренней молитвы. Потом он повернулся к ней и сказал: «Добро пожаловать, Хани, что привело тебя ко мне?» Она рассказала о 2 мужчинах и о том, как Али хотел их убить, и она укрыла их в своем доме. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тех, кому ты дала убежище, мы также берем под свою защиту, и тех, кому ты дала безопасность, мы также обеспечим безопасностью. Пусть он не убивает их». Этими двоими были Харис ибн Хишам и Абдуллах ибн Рабия, родственники Хани по браку. В одном из хадисов Бухари Абдурахман ибн Аби Лейла повествует, что никто не сообщал о том, что видел, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершал молитву чашт, кроме Хани. Она единственная свидетельствовала, что в день победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в ее дом, совершил омовение и прочитал 8 ракатов молитвы. Хани сказала: «Я никогда не видела более легкой молитвы, хотя он полностью выполнял поясные и земные поклоны». Это повествование из Бухари. Улемы высказывали разные мнения о том, что это была за молитва. Некоторые говорили, что это была молитва чашт или ишрак. Другие считали, что это была молитва победы Фатх, которую читали в знак благодарности после завоевания города или крепости, и позже мусульманские правители следовали этой традиции, совершая 8 ракатов молитвы после победы. Также существует мнение о том, что в ночь победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был так занят важными делами, что не смог совершить молитву тахаджуд, и поэтому утром совершил 8 ракатов молитвы. Отсюда некоторые сделали такой вывод, что если по какой-то причине молитва тахаджуд пропущена, то утром после восхода солнца следует совершить 8 ракатов молитвы. Хазрат Абитаван реформатор, да будет доволен им Аллах, говорил, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если вы не смогли совершить молитву тахаджуд в какой-то день, совершите молитву ишрак». В некоторых местах повествуется о том, что если посланник Аллаха не смог совершить молитву тахаджуд, он заменял его молитвой ишрак.
В письме к Хазрату Миру Аббасу Али Лутхиан Ви Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Я ранее упоминал, чтобы вы продолжали совершать все свои регулярные молитвы и духовные практики, вирд, в установленное время. Следует избегать лишь тех методов, которые содержат в себе элементы многобожия или нововведений. Постоянное совершение молитвы ишрак посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не подтверждено. Доказано, что он совершал ее, если пропускал молитву тахаджуд или возвращался из поездки. Однако стремление к поклонению и постоянное пребывание у порога Всевышнего Аллаха – это и есть истинная сунна. То есть следует смириться к поклонению и постоянно пребывать у порога Всевышнего Аллаха. Это и будет считаться истинной сунной. Обход вокруг Каабы, совершение им дополнительной молитвы внутри нее и разрушение идолов. В повествовании упоминается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часть дня провел в своем шатре, затем велел привести свою верблюдицу по прозвищу Касва, которую подвели прямо ко входу в шатер. Он пошел, чтобы взять оружие и надеть шлем. Сподвижники окружили его. Он сел на свою верблюдицу. От Хандамы до Хаджуна тянулась извивающаяся цепь всадников. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проезжал там, беседуя с Хазратом Абу Бакром. Хазрат Абдуллах ибн Умар повествует, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Мекку со стороны горы Када в день победы над ней, он увидел, как женщины бьют своими платками по мордам лошадей, отгоняя их. Улыбнувшись, он посмотрел на Хазрата Абу Бакра и спросил: «О Абу Бакр, что сказал Хасан ибн Сабит, имея в виду стихи, которые тот сочинил?» Хазрат Абу Бакр продекламировал стихи, перевод которых гласил: «Пусть я потеряю свою любимую дочь, если ты не увидишь войска, поднимающие пыль, и кому обещана гора Када. Быстрые кони натягивают поводья, а женщины бьют их платками». Так Ибн Умар описал эту сцену с лошадьми, которая происходила в тот момент. От Ибн Умара и Ибн Аббаса повествуется, что в день победы над Меккой вокруг Каабы стояло 360 идолов, закрепленных свинцом. Самым большим был Хубал. Исаф и Наила находились там, где приносили в жертву животных. В руках посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был лук. Проходя мимо идола, он ударял его луком в глаз и говорил: «Пришла правда, и исчезла ложь, ибо ложное обречено исчезнуть». Он достиг Каабы и посмотрел на нее. Продвинувшись вперед на своей верблюдице, он коснулся черного камня, Хаджри я Асвад, посохом и произнес: «Аллаху Акбар! Аллах велик!» Мусульмане в ответ громко повторяли: «Такбир!» Пока Мекка не огласилась возгласами «Аллаху Акбар!» И он жестом велел им замолчать. Многобожники наблюдали за этим с гор. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил обход вокруг Каабы. Мухаммад ибн Маслама вел верблюдицу за повод. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, коснулся черного камня и совершил обход. Завершив его, он спустился с верблюдицы.
Ибн Умар повествует, что в мечети не нашлось места, чтобы усадить верблюдицу, и люди подставили ладони, чтобы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спустился вниз, опираясь на них. Верблюдицу увели. Муаммар ибн Абдуллах увел ее в долину. В одном из повествований передается о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал Хазрату Умару ибн Аль-Хаттабу, когда они были в Бадхе, войти в Каабу и стереть все изображения внутри нее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не вошел туда, пока все изображения не были удалены. Среди них были изображения Хазрата Ибрахима и Хазрата Исмаила, мир им, державших стрелы для гадания. Увидев их, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да погубит Аллах этих идолопоклонников». Им известно, что Хазрат Ибрахим и Хазрат Исмаил, мир им, никогда не гадали с помощью стрел. Всю эту ложь выдумали идолопоклонники. Он подошел к месту Хазрата Ибрахима, будучи в доспехах, совершил там 2 раката молитвы, затем направился к колодцу Замзам. Аббас ибн Абдуль-Мутталиб или Абу Суфьян ибн Харис ибн Абдуль-Мутталиб подали ему ведро. Он напился и совершил омовение. Сподвижники спешили собрать воду, льющуюся от его омовения, и наносили ее на свои лица. Многобожники, глядя на это, удивлялись и говорили: «Мы не слышали и не видели такого великого царя». После победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал разрушить идола Хубала. Хазрат Зубайр ибн Аль-Авам сказал Абу Суфьяну: «О Абу Суфьян, Хубал повержен, хотя в день битвы при Ухуде ты гордился им, заявляя, что он даровал вам победу». Абу Суфьян ответил: «О сын Аввама, оставь эти разговоры. Я понял, что если бы помимо Бога Мухаммада был другой Бог, сегодняшнего дня не случилось бы». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сел в углу Каабы, окруженный людьми. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествовал о том, что в день победы над Меккой Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, стоял у изголовья посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с мечом, охраняя его. Хазрат Ибн Умар повествует, что в год победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл на верблюдице Усамы ибн Зайда. Затем вызвал Усмана ибн Талху и сказал: «Принеси мне ключ». Усман пошел к своей матери, но она отказалась отдать ему ключ от Каабы. Он сказал ей: «Клянусь Аллахом, ты должна отдать ключ, иначе этот меч пронзит мне спину, и тебе тоже будет трудно, но ключ все равно придется отдать». В итоге она отдала ключ. Усман принес его посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который вернул ему ключ обратно и велел открыть дверь. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Каабу вместе с Хазратом Усамой ибн Зайдом, Хазратом Билялом ибн Рабахом и Хазратом Усманом ибн Талхой, хранителем ключей. Он закрыл дверь и долго оставался внутри, совершив там 2 раката намаза. Абдуллах ибн Умар, стоявший у двери снаружи, повествовал о том, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел, он быстро вошел и спросил Хазрата Биляла: «Что делал посланник Аллаха внутри?» Хазрат Билял ответил, что посланник Аллаха встал так, чтобы 1 стол был слева, 1 справа, а 3 позади. В Каабе тогда было 6 столбов.
По другой версии, он оставил 2 столба слева, 1 справа и 3 позади. В любом случае, он совершил там 2 раката намаза. Это повествование из Сахих Муслим. और एक सतून को दाएं तरफ और 3 सतूनों को अपने पीछे। बैतुल्लाह में उस वक्त 6 सतून थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी कि 2 सतूनों के दरमियान खड़े हो गए, आगे जो पहले सतून थे और पीछे 3 सतून थे। एक रिवायत है कि मुताबिक आपने 2 सतून अपने बाएं और 1 सतून अपने दाएं और 3 सतून अपने पीछे रखे, यानी जो पहले सतून थे अगले उनमें से इस तरह तकसीम किया कि 2 एक तरफ हो गए, एक तरफ पीछे 3। Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая об обходе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вокруг Каабы, сказал: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, входил в Мекку, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, ввел его верблюдицу за поводья, беседуя с ним и читая суру Фатх, в которой была предсказана победа над Меккой. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, направился прямо к Каабе и, оставаясь верхом на верблюдице, 7 раз совершил обход вокруг нее. В руке у него был посох. Он обходил Каабу, построенную Хазратом Ибрагимом и его сыном Хазратом Исмаилом, мир им, для поклонения единому Богу, которую их заблудшие потомки превратили в хранилище идолов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, бил своим посохом по каждому из 360 идолов, стоявших там, и говорил: «Пришла истина, и исчезла ложь, воистину ложь исчезающая». Этот аят из суры Бани Исраиль, ниспосланный до хиджры, предсказал хиджру и победу над Меккой. Европейские ученые сходятся во мнении, что эта сура была ниспослана до хиджры. В ней сказано: «И скажи, о владыка мой, введи меня входом истинным и выведи меня выходом истинным, и даруй мне от себя могучего помощника. И скажи, пришла истина и исчезла ложь, то есть многобожие. Воистину ложь исчезающая». Это означало: «Владыка, веди меня в Мекку с победой и выведи меня благополучно во время хиджры и даруй мне силу и помощь». Исполнение этого пророчества слово в слово и чтение Хазратом Абу Бакром этих аятов вызвали в сердцах мусульман и неверующих чувства, которые невозможно выразить словами. В тот день место Хазрата Ибрагима, мир ему, вновь стало посвящено поклонению единому Богу, а идолы были разрушены навсегда. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ударил посохом по идолу Хубалу, и тот упал и разбился, Зубайр посмотрел на Абу Суфьяна с улыбкой и сказал: «Абу Суфьян, помнишь, в день битвы при Ухуде, когда мусульмане, израненные, стояли в стороне, ты с гордостью объявил: „Возвышайся, Хубал! Хубал даровал вам победу. А сегодня посмотри, обломки Хубала лежат перед тобой». Абу Суфьян ответил: «Зубайр, оставь эти разговоры. Сегодня я ясно вижу, что если бы помимо Бога Мухаммада был другой Бог, то что мы видим сейчас, никогда бы не произошло». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал удалить изображения Хазрата Ибрахима и других внутри Каабы, совершил там в знак благодарности за исполнение обещаний Всевышнего Аллаха 2 раката намаза, затем вышел и совершил еще 2 раката намаза снаружи. Он поручил Хазрату Умару стереть изображение внутри Каабы. Хазрат Умар, считая Ибрагима посланником Аллаха, оставил его изображение. Увидев это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Умар, что ты сделал? Разве Всевышний Аллах не сказал: не был Авраам ни иудеем, ни христианином, но был он ханифом, всегда обращающимся к Аллаху и покорившимся Ему
И не был он из многобожников. Таким образом, по его приказу изображение Хазрата Ибрагима также было удалено. Видя знамения Аллаха, сердца мусульман переполнялись верой, а величие Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, укрепляло их убежденность. Когда он попросил принести воду из источника Замзам, созданного Всевышним Аллахом для Хазрата Исмаила как знамение, и когда он, испив немного воды, совершил омовение, то ни одна капля не упала на землю. Мусульмане тут же собирали ее в свои ладони и в знак благословения наносили на свои тела. Многобожники говорили: «Мы не видели в мире царя, которого бы так сильно любил его народ». В этой связи Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Запомните это с полным вниманием. Сердце расположено в груди человека, подобно тому, как в Байтуллах, доме Аллаха, установлен черный камень Хаджария Асвад». Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, приводит пример черного камня и сравнивает его с человеческим сердцем, которое находится в нашей груди. Он говорит, что и для Байтуллах наступило время, когда неверные поставили там своих идолов. Могло бы быть так, что этого бы не произошло, но Всевышний Аллах сделал это назиданием. Так и человеческое сердце похоже на Хаджари Асвад, а грудь человека на Байтуллах, мысли, не относящиеся ко Всевышнему Аллаху, это те идолы, которые были помещены в эту Каабу. То есть любимые мысли в сердце, не связанные с Всевышним Аллахом, это идолы. Идолы Мекки были уничтожены тогда, когда наш посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, вошел туда с войском из 10 тысяч праведников, и Мекка была покорена. Эти 10 тысяч сподвижников названы в ранних писаниях ангелами, и по сути их положение действительно было как у ангелов. Человеческие силы также в каком-то смысле подобны ангелам, ведь относительно ангелов сказано: «Они делают то, что им велено». Так и особенности человеческих способностей состоят в том, что они подчиняются командам человека. Все силы и органы находятся под управлением человека. Следовательно, для разрушения и уничтожения идолов, помимо Всевышнего Аллаха, необходимо наступление на них таким же образом. Такое войско готовится через очищение души, таския нафс, и победа даруется тому, кто занимается очищением. В Священном Коране также изрекается: «Поистине преуспел тот, кто очистил ее». В хадисе также сказано: «Если сердце исправляется, то и все тело исправляется». И это абсолютно верно. Глаза, уши, руки, ноги, язык и прочие органы на самом деле действуют по повелению сердца. Приходит одна мысль, и соответствующий орган сразу же готов выполнить ее. Таким образом, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, привел такой пример: удалите идолов из своих сердец, только тогда вы сможете стать истинными верующими. Проповедь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и всеобщее прощение. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также произнес там проповедь. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует: в день победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Теперь больше нет переселения, хиджры, но остаются джихад и намерения. И если вас призовут к джихаду, то совершайте его. Этот город, Мекка, Всевышний Аллах сделал заповедной территорией, харам, с того дня, когда Он создал небеса и землю. Так что Мекка останется заповедной перед Всевышним Аллахом до судного дня. До меня никому не разрешалось сражаться в ней, и мне это было разрешено только на один короткий момент дня. И после меня это не будет дозволено никому до судного дня. Поэтому в ней нельзя ломать растения,
нельзя пугать ее диких животных, нельзя брать потерянные вещи, кроме как чтобы объявить о находке, и нельзя косить ее траву. Хазрат Аббас, да будет доволен им Аллах, сказал: «О посланник Аллаха, сделайте исключение для травы из хир, один из видов трав, так как она используется нашими ремесленниками и нужна для наших домов». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Хорошо, все, кроме исхира, эту траву можно косить для нужд». Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует: когда Всевышний Аллах даровал своему посланнику, мир ему и благословение Аллаха, победу над Меккой, он встал среди людей и, воздав хвалу Всевышнему Аллаху, сказал: «Воистину, Всевышний Аллах уберег Мекку от слоноводов, войска Абрахи, и даровал победу своему посланнику и верующим. До меня никому не было дозволено сражение в ней, и мне оно было дозволено лишь на один момент дня. И после меня это не будет дозволено никому. Поэтому нельзя пугать ее диких животных, ломать ее растения и брать потерянное, кроме как чтобы объявить об этом. А если кто-то будет убит, то предоставляются два варианта: получить выкуп, дият, или совершить кровное возмездие, кисас». Хазрат Аббас снова сказал: «О посланник Аллаха, разреши траву из хир, ведь мы используем ее для наших могил и домов». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Хорошо, все, кроме исхира». Один человек из Йемена по имени Абушах встал и сказал: «О посланник Аллаха, запиши это для меня». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Запишите это для Абушаха». Один из передатчиков хадиса спросил у Ауазаи: «Что значит «запиши для меня»?» Он ответил, что просил записать для него проповедь, которую он услышал от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел записать ее для него. В Сират ибн Хишам повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стоя у дверей Каабы, сказал: «Ля илляха илля-Аллах, Он един, у Него нет сотоварищей». Он исполнил свое обещание, и один победил все племена. О люди! Всякая гордость, всякое мщение и всякая кровная месть с сегодняшнего дня остаются под моей властью, кроме двух вещей: ключи от Каабы и утоления жажды паломников водой из Замзама. Они останутся у тех, кто был удостоен этим служением раньше. О люди! Кто будет убит по ошибке, ударом палки или хлыста, то за это полагается полная дият 100 верблюдов. О курайшиты! Всевышний Аллах устранил от вас гордыню, невежество, джахилию и хвастовство своим происхождением. Теперь этого больше нет. Все люди – потомки Адама, а Адам был создан из земли. Затем он прочитал следующий аят. «О люди! Мы создали вас из мужчины и женщины и сделали вас народами и племенами, чтобы вы познавали друг друга. Воистину, наиболее почитаемый из вас у Аллаха, наиболее богобоязненный из вас». Затем он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О курайшиты! Как, по-вашему, я должен поступить с вами?» Они ответили: «Ты поступишь с нами хорошо, ты благородный брат и сын благородного брата». Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Идите, все вы свободны». В другой версии повествуется, что он сказал: «Я скажу то же, что сказал пророк Юсуф. Нет упрека над вами сегодня. Простит вас Аллах, и Он милостивейший из милостивых». Услышав это провозглашение всеобщего прощения, люди стали выходить так, словно только что вышли из могил, и они начали принимать ислам.
Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, повествуя о прощении жителей Мекки, сказал: когда посланник Аллаха, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, закончил свою речь, и жители Мекки были приведены к нему, он сказал: «О жители Мекки! Вы видели, как пророчества Всевышнего Аллаха исполнились буквально, слово в слово. Теперь скажите, какого возмездия вы заслуживаете за все те притеснения и зло, которые вы причинили беспомощным рабам Аллаха, поклонявшимся единому Богу?» Жители Мекки ответили: «Мы надеемся на такое же обращение, какое пророк Юсуф оказал своим братьям». По воле Всевышнего Аллаха из уст мекканцев вышли именно те слова, о которых Всевышний Аллах пророчествовал в суре Юсуф еще за 10 лет до победы над Меккой. Там было предсказано, что ты поступишь с мекканцами так же, как пророк Юсуф поступил со своими братьями. И когда мекканцы своими устами подтвердили, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подобен пророку Юсуфу, и что пророк Юсуф получил победу над своими братьями, так и он победил мекканцев, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Клянусь Аллахом, сегодня на вас не будет ни наказания, ни упрека». В связи с этим Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одержал победу над Меккой, все неверные были захвачены и приведены к нему. И сами неверные признались: из-за наших тяжких преступлений мы заслуживаем смерти и полностью вверяем себя вашей милости. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, простил их всех и при этом даже не поставил условием принятия ими ислама. Однако, увидев его такой великодушный нрав, они сами добровольно приняли ислам. В другом месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Величие нравственной силы посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, можно по-настоящему понять, если взглянуть на обстоятельства той эпохи. Противники причиняли посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его последователям невероятные страдания. А то, как он поступил с ними, когда обрел полную власть, демонстрирует его величайшую нравственность. Какие только мучения они причиняли посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его верным сподвижникам Абу Джахль и его сообщники. Бедных мусульманских женщин привязывали к верблюдам и гнали в разные стороны, в результате чего их тела разрывались на части лишь за то, что они твердо держались за слова «Ля иляха илля-Аллах». Но в ответ на все это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил терпение и стойкость. И когда была одержана победа над Меккой, он простил всех со словами: «Нет упрека над вами сегодня». Какое же это было великое нравственное превосходство, которого не достиг ни один другой посланник Аллаха. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Тех, кто причинил страдания посланнику Аллаха в Мекке, он мог бы всех казнить, когда одержал победу над городом. Но он проявил милосердие и сказал: «Нет упрека над вами сегодня», и как только он их простил, все они стали мусульманами. Разве такие возвышенные и благородные нравы были у кого-либо из посланников Аллаха? Никогда. Люди, которые причиняли посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, его родственникам и сподвижникам невыносимые и непростительные страдания, и за что наказание было бы абсолютно справедливым, он, мир ему и благословение Аллаха, обладая всей властью и проявив милосердие и снисходительность, незамедлительно простил их. Это было настолько действенным, что даже больше, чем чудеса, повлияло на сердца сподвижников. Поэтому он по праву был назван Мухаммадом, достойной хвалы,
мир ему и благословение Аллаха. Его хвалили на земле и восхваляли на небесах. И на небесах он тоже был Мухаммадом. Это его имя Всевышний Аллах дал миру в качестве образца. Пока человек не создаст в себе подобные нравственные качества, он не достигнет пользы. Он не сможет полностью испытать любовь к Аллаху, пока не сделает нравы и качества посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, своим наставником и путеводителем. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Об остальных событиях я расскажу позже. Сегодня я хочу вспомнить двух покойных и совершу по ним погребальную молитву в отсутствии покойного. Первая покойная – Саида Лубна Ахмад, супруга покойного Саида Мавлюда Ахмада. Она скончалась недавно в возрасте 71 года. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха она была мусией. Хотя на центральном уровне она не занималась служением общине, занимая какую-либо должность, но в своем квартале она активно принимала участие в работе Ладжни Эмайла, женской организации общины. Она была замужем за Саидом Мавлюдом Ахмадом, сыном госпожи Аматуль Хаким Бегим и Саида Дауда Музафар Шаха. Обряд их бракосочетания провел Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, который дал наставления, полезные и для современных брачных уз. Он сказал: «Супружеские отношения подобны прививке дерева, которую вначале нужно тщательно оберегать. Согласно наставлениям Священного Корана, эту прививку нужно скреплять нитями честных слов каулюс садид, чтобы обеспечить ее защиту. Ответственность за это лежит не только на супругах, но и на их семьях, окружении и даже друзьях, поскольку многие проблемы возникают из-за недоверия, сплетен, нетерпения или гнева. Честные слова каулюс садид – это прочная нить, чтобы предотвратить это». Затем он добавил: «Да сделает Всевышний Аллах этот брак, который я объявляю, благословенным для обеих семей, для общины и для человечества, и да произойдут от него служители религии». Я могу сказать, что поскольку между ней и Хазратом Третьим халифом обетованного Мессии была родственная связь, госпожа Лубна старалась оправдать эти слова Хазрата Третьего халифа обетованного Мессии, заботясь о своих отношениях. Хазрат Третий халиф обетованного Мессии также упомянул браки между сыном его младшей сестры Аматуль Хаким и Саидом Даудом Музафар Шахом, Саидом Мавлюдом Ахмадом и дочерью доктора Саида Гуляма Муджтабы. Доктор Саид Гулям Муджтаба был одним из первых врачей, посвятивших свою жизнь служению религии, служивших в Западной Африке по программе Нусрат Джахан. Хазрат Третий халиф обетованного Мессии также отметил, что Всевышний Аллах принял его молитвы, даровав ему дар исцеления. Он был успешным хирургом в Гане, а затем в Нигерии. Сын покойной Саиды Лубны, Саид Сауд Ахмад, является вакфи Зиндаги и сейчас работает администратором в больнице Фазли Умар. Он рассказывает, что когда его дед по материнской линии отправился в Асакоре, Гана, по программе Нусрат Джахан, вся его семья, включая Лубну Сахибу, тогда еще юную, поехала туда вместе с ним. Она вспоминала, как в то время из-за отсутствия оборудования они резали бинты вручную, а операции проводились при свете фонарика, который она держала, чтобы доктор мог работать. Она была очень любящей, забывая о своих трудностях ради служения другим. Она с честью исполняла свои обязанности по отношению к мужу, родителям, свекрам и свекрови. В 1986 году она упала с лестницы, у нее были проблемы с позвоночником, позже диагностировали рак и диабет, но она никогда не жаловалась и переносила болезнь с терпением, продолжая вести себя как здоровый человек. Она учила своих детей и внуков молитвам, заботясь о них, особенно о тех, кто жил с ней. Когда ее зрение ухудшилось, и она не могла читать Коран, она слушала его онлайн. Она регулярно посещала собрания общины. Однажды, когда ей сказали, что из-за болезни она могла бы и не ходить на собрания, она ответила:
Как я могу не пойти, если проходит собрание? Это система общины, и я должна быть привержена ей. Она глубоко ценила дисциплину в системе общины. Поскольку она была невесткой моей жены, то есть женой ее брата, я лично видел, что она была скромной, умела приспосабливаться к любым обстоятельствам и прекрасно поддерживала отношения с семьей мужа. Да простит Аллах ее недостатки и дарует ей милость. Она оставила дочь и сына, который, как я упомянул, является вакфи зиндаги. Да дарует Аллах им способность следовать по благим стопам своих родителей. Вторую погребальную молитву в отсутствии покойного я хочу совершить за покойную Назмун Биби Зубайр, супругу Мухаммада Шафи Зубайра из Германии. Она скончалась недавно. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Ее семья родом из Маврикия, и ислам Ахмадият пришел в их семью через ее деда Мухаммада Ханифа Сидху. У нее остались сын и дочь. Ее сын Адхар Зубайр является председателем Humanity First в Германии. Адхар Зубайр пишет, что она была примером непревзойденной веры и глубокой скромности. Он пишет: «Я с полной уверенностью могу сказать, что ее вера была непоколебимой, и тому, как она меня воспитывала и чему учила, свидетельствует ее твердость. Он никогда не слышал от нее жалоб или недовольства. Во время тяжелой болезни, особенно когда он находился рядом, она, приходя в сознание, всегда спрашивала о своих намазах. Она постоянно совершала намаз. Она обладала огромным терпением и стойкостью, полностью принимая решения Всевышнего Аллаха. Адхар Сахиб рассказывает случай, она часто помогала людям и умела хранить тайны. Однажды, когда речь зашла о супружеском споре в одной семье, ее спросили, что сказал ей муж этой семьи. Она ответила: «Спроси у ее мужа, что произошло, но я не расскажу тебе, что мне доверила его жена. Это ее доверие. Если они захотят, сами расскажут. Постарайся, чтобы они примирились». У нее была глубокая связь с халифом времени, и она внимательно слушала все его проповеди по 2-3 раза, как пишет ее внук, говоря: «Если слушать невнимательно или только раз, толку не будет». Ее связь с Всевышним Аллахом была крепкой, она видела вещи и сны, многие из которых сбывались. В последние дни болезни, как пишет Зубайр Сахиб, она спросила: «У меня ведь не рак?» После компьютерной томографии выяснилось, что у нее действительно был рак мочевого пузыря. Когда ее спросили, как она узнала об этом, она ответила: «Аллах сообщил мне об этом». Ей явилась во сне умершая родственница, которая сказала: «Твой сын, возможно, не расскажет тебе, чтобы ты не волновалась, но я скажу, у тебя рак». Таким образом, Всевышний Аллах заранее открыл ей ее болезнь. Ее невестка немка, но Назмун Биби воспитала ее так, что та во всем советовалась с ней и была готова к любым жертвам ради нее. Ее невестка Сюзанна Зубайр пишет: «Как свекровь, она была ярким примером доброты и милосердия. Она всегда была благодарна за то, что имела, и относилась к невесткам, как к родным дочерям, с любовью наставляя нас и молясь за нас». Другая невестка, Мария Зубайр, пишет:
Когда я вышла замуж, она без давления или критики научила меня готовить и принимать гостей. Она поддерживала меня во время учебы, когда я изучала медицину, заботилась о моих детях и всегда подбадривала меня в делах общины. बाद में उन्होंने मेडिसिन किया था इस बहू ने। Пусть Всевышний Аллах простит ее, смилуется над ней и сделает ее детей наследниками ее молитв. Аминь. दया करती थी। अल्लाह ताला इनसे नफरत और रहम का सलूक फरमाए और इनके बच्चों को इनकी दुआओं को वारिस बनाए। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما كان